everywhere. Freaks and Harrys, dykes and fairies, tell me where it's empty. Tax the rich, feed the poor, till there are never rich no more. Снова всем привет, у нас вторая часть. В этой части я вам расскажу об установке акустики. Давайте долго не задерживаться, поедем сразу. Но вообще в этом вопросе следует подходить поэтапно. Самый первый этап — это установка питания в автомобиль для того, чтобы пропитать все усилители, прокладка акустических кабелей, установка усилителей и всего-всего прочего. Если ты не смотрел часть про питание, то тебе куда-нибудь сюда. Вообще стараюсь подробно рассказать о том или ином моменте, потому что когда строишь систему, пропускаешь большое количество информации через себя, в том числе и неверной, отсеиваешь какую-то неверную и уже делишься тем, к чему ты в итоге сам пришел. Я не говорю, как именно нужно строить, я просто показываю, как я делаю сам. И уже отобранной информацией делишься, кому-то это может показаться неинтересным или нудным, но все же я считаю, что нужно рассказывать подробнее. Итак, фронт. По компонентам пока не буду рассказывать, что будет стоять в машине, скажу лишь, что это две пары 20-ок и одна пищалка. Отдельно хотелось бы остановиться на усилителях. У нас будет один усилитель на две пары 20-ок, один усилитель на одну пару пищалок и один моноблок на сабвуфер. Конечно, в лучших традициях антиавтозвука можно было бы налепить все три усилителя к стенке сидений, к стенке короба, но я по натуре не колхозник, поэтому все три усилителя с разводочкой, с красивыми дистрибьюторами у нас будут прятаться в фальшполе. Поэтому первое, чем стоит заняться перед установкой фронта, это изготовление фальшпола. Здесь будут располагаться усилители, а сверху все это накрывается верхней крышкой. Она у меня обтянута карпетом и почти не отличается от заводского ковра. И вот уже после фальшпола будем устанавливать усилители и разводить проводку в багажнике питания, акустические, межблочные кабели. Показываю, какие провода пойдут по левой стороне, но вообще это сила, это плюс и минус КГ-50. Короче, они пролезут в стандартное отверстие сцепления. У меня там была резиночка, но она подгнила, поэтому я ее вынул вообще. Само сцепление закинул в разрезную гофру, но я думаю, что и плюс и минус также сделаю. А также отсюда у нас пойдет провода на вольтметр, который тоже будет в багажнике измерять напряжение с моноблока. Это провод 2075. Но на самом деле вот не надо думать, как располагать. Самое главное, как расположить силу толстую. Но я думаю, они пойдут по порогам, особо нечего показывать. И здесь же по левой стороне пойдут акустические провода. Это три протяжки, потому что будут два динамика и одна пищалка. Пойдут они через резинку, сразу в дверные карты. Ну, в общем-то, особо показывать нечего. Все просто. Провода прокидываем по порогам, под сиденьем. Под задним сиденьем мы уже выводим в багажник. Ну а потом посмотрим, какие провода пойдут по правой стороне, и затем на готовый результат. Несмотря на то, что все просто, покажу, как все-таки сделал. Здесь у нас стандартное отверстие под сцепление. Соответственно, здесь плюс, здесь минус. Плюс и минус в змее, а также в том месте, где они проходят через это отверстие, оно все-таки металл острый. Для большей безопасности, чтобы не закоротило на кузов, в гофре, именно в этом месте, там порядка 10-15 сантиметров, отдельно вырезается гофра, прокладывается в этом месте. Значит, это первое. Пойдут они вот таким образом, чтобы они не мешали выжимать сцепление. И уже, соответственно, по порогам назад. И, значит, это провод для вольтметра, который под капотом, а это уже пойдет провод для вольтметра, который будет непосредственно измерять напряжение с моноблока. Все это пойдет по порогу. Таким образом это выглядит. По правой стороне в автомобиле пойдут акустические также провода и межблочники. Остановиться бы хотелось на акустических проводах. Я использую обычный провод, который используется в любом строительстве, в любом доме. Маркировка его ПВС 2 на 2,5, где 2 это количество жил, а 2,5 это сечение каждой из жил. Из минусов хотелось бы отметить жесткость, дубеет на морозе. Из плюсов это доступность и
совсем недорогая цена. На конце припаяны акустические терминалы, потому что на тех колонках, которые буду я использовать, именно такой вход, не прижимные клеммы. Напаиваю, защищаю все это термоусадкой и немного очищаю от внешней изоляции, потому что его нужно будет прокинуть в резинку в двери. Это два провода на один динамик, на второй динамик. Также будет использоваться кабель на пищалке меньшего сечения. Это сечение 0,75. Ну, оно немного тоньше, а в целом все то же самое, небольшая цена. Да и чисто иметь, в принципе, для системы вполне хватит. Но если мы заговорили о правой стороне автомобиля, то по правой стороне также пойдут межблочники. Межблочников в идеале нам нужно 4 пары, но так как у меня магнитола Pioneer 5450, по-моему, она называется, SD, там всего 3 пары межблочников, поэтому мы будем использовать 3 межблочника и один Y-коннектор, Y-разветвитель, о котором я более подробно расскажу, когда буду подключать усилитель. Это межблочники Pride, в принципе, недорогие, да и в принципе под основные требования системы вполне отвечают. Итак, нам необходимо прокинуть эти 3 межблочника по правой стороне и 3 протяжки акустических проводов, все это по правой стороне, и соответственно закрыть. Прокидываться это будет под порогами и заводиться уже в багажник. В принципе, тоже ничего сложного. Теперь по головному устройству у меня была установлена обычная непроцессорная магнитола, это Pioneer 5450 SD, по-моему. Она хороша тем, что у нее есть 3 пары межблочных кабелей. Для подключения той системы, которую мы задумали, этого вполне хватит. Она имеет еще и 5-полосный эквалайзер, но так как у нас будет усилитель с продвинутыми фильтрами, он может нам и не понадобиться вообще. Речь пойдет про межблоки. Значит, тут 3 пары межблочников, каждый из них помечен. Допустим, это будет на 4-канальник, это будет на сабвуфер и это будет на пищалке, на 2-канальник. Значит, почему на 4-канальник идет всего лишь 1 пара вместо 2? Так как возможности магнитолы ограничены всего лишь 3 выходами RCA. То есть 4, может быть, и можно запихнуть, но только не в эту. Значит, как будем решать этот вопрос? Подключим 3, все 3 займут свое место. Это будет один фронт, допустим, это будет фронт, который называется Rear Tail, и, допустим, это будет SV, то есть сабвуферная. Вот это пойдет на моноблок, это на 2-канальник, а это на 4. Значит, например, если это пойдет на 4-канальник, здесь у нас будет всего 2 разъема, то на 4-канальнике мы разветвим с помощью Y-кабеля. Конкретно я уже позже покажу. То есть, короче говоря, просто занимаем все места выходов RCA этими межблочниками. Значит, здесь все. Теперь пойдемте покажу багажник. Магнитолы разобрались, вот так проходят провода по левому и правому борту акустические с обоих сторон. По левому борту, как я уже говорил, это протяжка из силы, вот так она спрятана. И эти тонкие волосы это ремоты и вольтметр. Ну а соответственно по правой стороне межблочные кабеля. Вот так будет выглядеть пол. Значит, давайте сначала по расположению усилителей. Представьте, что вот тот белый лист это 2-канальник, который пойдет на пищалке. По центру будет располагаться 4-канальник Machete M134 на 4 динамика, то есть на 2 пары. И у самого края будет стоять моноблок на сабвуфер. Не знаю какой мощности, потом посмотрим, где-то около 2-3 киловатт. Итак, самое важное, на чем обычно ошибаются новички, это пересечение межблоков с силовыми проводами. Главное расположить усилители так, чтобы межблочные кабеля никаким образом не пересекались с силовой проводкой. То есть исключительно межблоки будут идти по правой стороне, силовая проводка будет идти по левой стороне, ну а акустические провода уже не такая силовая проводка, которая может давать фон. Да, кстати, по правой стороне будут располагаться только межблочники, например, вот каждый из них будет подведен к своему усилителю. Значит, ну а по левой стороне располагаются провода на вольтметр и несколько ремотов, которые будут также подведены к каждому из усилителей. Подробнее обещал рассказать про Y-коннекторы. Давайте предположим, что вот эти межблочники пойдут на моноблок.
Дальние межблочники пойдут на двухканальник, которые питают пищалки. А эти межблочники как раз пойдут на четырехканальник, который у нас будет должен запитать две пары 20-х динамиков. Значит, но вместо 4 разъемов у нас идет всего лишь одна пара межблочников вместо 2. Соответственно, для того, чтобы разветвить питание, используются такие вот простые Y-кабеля, где из одного получается 2. Сигнал на это 20-ки будет идти один и тот же, порезаны они будут также одинаково, поэтому такое решение вполне приемлемо. Также есть дистрибьюторы. Соответственно, тот, который с предохранителями, это плюсовой дистрибьютор, тот, который без предохранителя, это минусовой дистрибьютор. Хочу обратить ваше внимание вот на эти силовые провода. Таким образом они не будут лежать, они будут заведены в нишу для запасного колеса. Там будут располагаться 2 аккумулятора, и уже после этих 2 аккумуляторов пойдет протяжка, соответственно, на плюс и на минус. И уже от этих дистрибьюторов будут разводиться, питание будет разводиться на усилители. Просто прикручивается таким образом и разводится на каждый из усилителей. Дальше займемся сборкой дверных карт. Карты я не изготавливал сам, я купил уже готовый вариант, который нашел в интернете. И, наконец, акустика. Выбор пал на Deftones M80. Выбор пал по причине на то еще время неплохой цены и хороших заявленных характеристик. По качеству железа ничего хорошего не могу сказать, потому что основная проблема — это тонкий диффузор, который рвется, скорее всего, потому что динамики режут неправильно. И отлетающие колпаки. Не знаю, насколько это правдоподобно, у меня уже это стоит, играет, и не могу ничего сказать, что что-то оторвалось, порвалось или отлетели колпаки. Но тем не менее, да, действительно, диффузор тоненький, прогибается, колпак тонкий, и у меня уже получалось его замять, потому что пока не стоят защитные сетки. Однако музыкальными характеристиками я был доволен, на самом деле ожидал намного меньшего, но динамики на полную сумму отыгрывают свои деньги, качественный звук, приятный. Ну, наверное, здесь еще большую роль сыграло то, как их порезать. Очень много времени было проведено за установкой дверных карт, прокладки акустических кабелей, заделку в термоусадку. И вот, когда уже осталось совсем чуть-чуть, осталось только вкинуть динамики, подключить их, и будешь ездить и наслаждаться, облом. Оказалось, что посадочная глубина динамиков не встанет в стандартные отверстия. Возможно, это, кстати, из-за таких дверных карт, поэтому внутреннюю часть двери пришлось порезать. Если вы не готовы, узнавайте, проверяйте, заранее примеряйте те динамики, которые будете устанавливать, если же вам жалко резать. Мне же пришлось порезать в каждом из тех мест, где должен стоять магнит. Этот самый магнит упирался во внутреннюю часть двери. Не, ну я-то буду резать. Так как у нас есть фальш-пол, в этот пол установлен усилитель, к нему проведены все провода, но пока я располагаю только одной парой динамиков. Все, что нам остается, это установить пока одну пару динамиков. Я покажу, как она играет, насколько громко.
Также стандартным способом отойду от машины на какое-то расстояние, потому что специальных средств, микрофона, шумомера у меня нет. А так как уже все установлено, остается только купить вторую пару, докинуть эту пару, подключить и уже ездить с двумя парами. Кстати, да, я сначала сниму видео с одной парой, покажу, насколько громко она играет, как уже говорил, потом вкину вторую пару, покажу, много ли изменилось, насколько громче стало играть. Хотя я, конечно, уверен, что играть будет намного громче. И это уже совсем скоро, поэтому увидимся.